неотделимы от русской культуры, цыганской музыкой, цыганские романсы. Их исполняют цыгане, их исполняют русские, их исполняют за рубежом. Их поют в песнях, в кинофильмах, на спектаклях. И я, конечно же, пою цыганские романсы. Вот один из них. «Ночь светла». Ночь светла, над рекой тихо светит луна и блестит серебром голубая волна. Темный лес, там в тиши изумрудных ветвей звонких песен своих не поет соловей. Под луной расцвели голубые цветы, они в сердце моем пробудили мечты. К тебе в грезах лечу, твое имя шепчу, милый друг. Друг, нежный друг, я всем сердцем любя, в эту ночь при луне вспоминаю тебя. Спасибо.